Вітаю, друзі, ви дивитесь канал Астролюкс. Мене звати Анастасія Велико і сьогодні на зв'язку з нами астролог Влад Рос Владе, Я вас вітаю і хочу поговорити з гучної, точніше, хочу почати з дуже гучної заяви пана Віталія Кличка. Нагадаю, мера Києва він говорить, що війна може закінчитися за місяць-два. Десь ми таке, звісно, вже чули. Проте, ось такий маємо прогноз від київського мера чи закінчиться війна в квітні. Ну, дорогие друзья, я уже давно говорил про май, не знаю, как про квитель, <laughs> про апрель, но про май я всегда уже давным, давно говорю. Кто еще не подписался на мой канал, на моем канале есть такой канал в Ютубе «Волотрос», я уже давным-давно говорю, что все случится в мае. Либо 5.05.2025, либо 25.05.2025. По крайней мере, все астрологические компоненты говорят об этом, что именно в мае месяце может воссиять Солнце ⁇ удачи. Ну и в нашем гимне Украины, конечно, все наши вороженки загинут, я кросса на Солнце. То есть всегда отмечается в нашей конституционной песне, что именно летом мы всегда должны победить. Mm -hmm. да. Ну, если бы, конечно, таких слов в гимне нету, что мы за свою свободу поляжем вот, и душу потеряем. Возможно бы и вообще войны не было. Поэтому, дорогие высокопоставленные наши особые, наши, значит, власти, когда вы какие-то прописываете ситуации или гимны, слова в гимне, надо убирать вот такие слова, что мы должны положить чуть ли не весь людской народ за, за нашу свободу. А Поэтому мой мой прогноз остается. Май месяц прекрасен. Не, не, не знаю как про 20 апреля, там, где сходятся Пасхи всех мировых религий, да, то есть почему-то в этот раз все они назначены, исходят в день рождения Гитлера 20 апреля. Я думаю, что все-таки все это будет склонено к мая месяцу, потому что в Москве как? 80-я годовщина значит, победы над Гитлером должна совпасть с победой над Гитлером тире Зеленский. Зеленский тире Гитлер 21 века. Там будут как бы к этому больше дату приобщать. Поэтому все сходится, да, четко. Ну и Кличко должен меня всегда читать вообще. Хотя мои прогнозы по отношению к нему, он всегда что-то ко мне плохо относится. Да. Но ну, я, например, говорю, что больше мэром Киева он не будет. Та не дуже їй хотілося насправді кажучи. Продовжуючи тему зустрічей, хочу запитати у вас про зустріч міністра фінансів Америки Бесента. Він має приїхати в Україну зустрітися з паном Володимиром Зеленським. Все ж таки, як ця зустріч може змінити хід війни, і чи буде на цій зустрічі йти розмова про наші корисні копалини? чи віддамо ми їх Америці? І за яких умов це може? статусе? Ну, во-первых, он уже приехал, во-первых, уже его встретили. Вот прямо сейчас это все происходит. Ну, конечно, он приехал финансово смотреть и отчет делать, действительно, как будет идти новый закон Ленд-Лиза буквально позавчера или вчера, по-моему, в Капитолии был создан новый закон, да, то есть uh -huh. Ленд-Лиза для Украины, а, значит, корыстные копалины, редкоземельные они будут как бы статьи как бы тех расходов да, Америки, которые мы за эти деньги полмиллиона милли... триллиона долларов, да, то есть 500 миллиардов, будем иметь возможность финансировать себя и наши войска благодаря этой большой сумме денег. Поэтому, конечно, приехал ревизор, финансовый ревизор, он будет все четко, конкретно рассматривать ситуацию. Ну а если приехал самый близкий друг финансовый еще там 20-30 лет дружбы у Дональда Трампа с ним, да, то можно говорить конкретно, что редкоземельные значит, металлы, особенно литий, особенно титан, который можно делать с самолеты, и действительно сейчас рушатся отношения у Российской Федерации по титану с Америкой, там все тоже заканчивается. Ну а Китай самый большой враг в мире – у Соединенных Штатах тоже по Титану, то есть все залежи там. Поэтому нужно как можно больше вот этих залежей себе забирать. Ну, а литий, конечно же, это для Илона Маска и для его Теслы. А, поэтому очень-очень классно, все замечательно. Мы продали практически воздух. Зато Дональд Трамп теперь может сказать, вот, я просто так, как ничего не даю Украине, в отличие от Байдена, который все наши, значит, добытые нашим народом финансы просто направо налево то есть выбрасывал а я тут видите имею как бы финансовые возможности и я вам гарантирую все та помощь которую отправил Байден в Украину все окупится и 200-300 миллиардов долларов, которые и так уже были растрачены, вернутся через редкоземельные Метали і компоненти, які знаходяться в землі Угу. Зрозуміло вас і про ще одну зустріч. Також хочу запитати, тому що вчора мережу ширилася інформація про американський літак, який був у Москве, в Білому домі. Врешті-решт підтвердили, що спецпредставник Трампа прилітав до Москви, аби забрати засудженого в Росії американця. Все ж таки, чи дійсно це була єдина місія прильоту американських чиновників, чи була якась тіньова зустріч, про яку ми можемо не знати ну, більш близький чоловік для Дональда Трампа, чи Тім Келак, який спецпредставителем. співпредставтем такое України, і Американців і в Росії як боротьби урегулювати цю війну? Но такое ощущение, что Тим Келлок не является близким человеком Дональда Трампа, поэтому он удивился, когда, не моего головы, он узнал и прямо с телевизора, что Зеленский собирается встретиться с Дональдом Трампом. Можете себе представить, какой же это спецпредставитель Тим Келлок. Могу вам сказать теперь только одно, что Тим Келлок уже не является тем важным человеком, через которого может что-то решаться. Более важны вот такие представители, которые прилетали буквально, тайно в Москву и отвозили этого значит, дипломата, которого расисты взяли там буквально за 16 грамм каких-то там наркотиков. Да? И вот он уже в Белом доме встретился с Дональдом Трампом. Трамп показал, что вот он может говорить с Москвой, с Путиным, вот у него прекрасные отношения. И как бы начало войны положено. Ну, в общем, можно уже конкретно говорить, что да, Москва пойдет на заключение сделки с Дональдом Трампом, иначе бы этот обмен не состоялся бы, что прекрасно для нас. Поэтому еще раз, дорогие друзья, говорю, начало-конца войны будет положено буквально вот в ближайшее время. Значит, 24 февраля Дональд Трамп, вот прямо сейчас вы услышите мои слова, он скажет, что трехлетняя война закончена. В трехлетней войне будет положен конец. Із і саме головне, що буде цей наратив, трьохлітня війна, Ви будете що раз лишить трьохлітня війна. А пірво вам сказав, хто і доложив Блатрус. Дякуємо за повідомлення. Проте хочеться обговорити ще певні заяви українських нардепів, зокрема Бакумова, тому що він нещодавно заявив про те, що планується затримання зупинки транспорту, обшуки і доступ до житла людей, тому що Верховна Рада планує розглядати саме цей законопроєкт про створення так званої. Військової поліції, власне, вона буде розшукувати, затримувати військових правопорушників, зупиняти транспорт, документи перевіряти і тому подібне за викона... невиконання виконання вимог, точніше, військової поліції, навіть пропонують вести штраф до 17 тисяч гривень. Все ж таки, чи дійсно у нас в Україні створять такий інститут, як військова поліція? Чи може це статися ось буквально в лютому місяці? А что-то будет мешать окончательно проголосовать этот закон, как бы им хотелось, потому что вот в харарном карте, а вы можете тоже у меня заказывать и на карту, годовой соляр, и харарную карту, плюс 38, 63, 524, 63, 24, по вайберу, по ватсапу всегда легко со мной связаться. А вот в Хараре вот сейчас говорит о том, что очень большая загвоздка, загогулина, противостояние, и этот закон будет отсечен и изменен полностью. Луна делает жесткий аспект Курану. А это говорит о том, что полностью перевернется и уничтожится этот, получается, закон. И этого закона не будет. Доброе. Це насправді позитивна інформація. Але є ще одна резонансна новина, про яку хочу з вами поговорити. Знову ж таки, Верховна Рада України дозволила купити аж два енергоблока у Болгарії, ем, який власне розблокує добудову двох атомних блоків на Хмельницькій АЕС. Вона може запрацювати, як кажуть експерти, в кращому випадку років через 10, Але, як завжди, є одне але бо ці енергоблоки були зроблені в Росії. Росія, звісно, що не отримає гроші від цього придбання, проте обладнання воно ну, взагалі є застарілим до того ж, обслуговувати його та отримувати неможливо потрібні е, деталі без контактів знову ж таки з Росією. Чи дійсно ми будемо витрачати гроші на цей енергоблок? 1, 2, чи це якась знову ж таки фінансова схема? Ну, однозначно финансовая схема, потому что и символ такой интересный. Значит, две женщины с переплетенными руками, два, две, белые коровы пасутся в поле. Значит, все там какая-то схема сделана. Я вижу, что деньги получат напрямую Россия. Значит, прокладка это Болгария. А это напрямую финансирование наших врагов идет да, но по сниженным ценам. Ну а энергоблок не будет в течение 10 лет делаться, а буквально 3-4 года его полностью будет как бы сделано. Как бы такая вот ситуация. Что есть хорошо для нас, но плохо, что идет опять схема, коррупционная схема, и опять половина денег кто-то опять а, а, приходит себе. Это про российские политики влаштовывают подобный распыл коштей Украины? Но я вам хочу, я вижу, что деньги идут вот, под знак страны, которая находится под знаком этой страны, ну это водолей, да, там uh -huh. к Плутону идет аспект, что деньги получает бенефициар конечной Российской Федерации. Деньги от, от покупки идут в Россию. Ни в какую, ни Болгарию, дорогие друзья. Ну, это смешно просто. Я вот вижу прямо. Трахта uh и -huh. Ну, это примерно, как помните, недавно было, это как бы азербайджанский газ, мы должны были там uh -huh. покупать. Ви ж понимаєте, що це не азербайджанський газ. Слава тебе, Господи, що Азербайджан поругався з Росією. Це точно це точно. Проте маємо ще одну заяву від Володимира Зеленського. Він зокрема запропонував добровільний контракт для 18-річних. Це все ж таки знову лобіювання з заходу, і в Зеленського немає іншого виходу, як дійсно просувати а, подібну умову а, таким методом. Ну хто підписаний на мой канал? Я вже два місяці назад об этом говорив. Що дійсно будуть молодим від 18 до 25 років, предлагать контракт, будуть платить деньги, Причем в чем контракте будет четко прописано, я об этом говорил: да, что если ты идешь на год, то ты через год вернешься и даже можешь выезжать потом за границу, что у тебя будет бесплатное значит, обучение, ну и нулевая ставка кредита, если ты хочешь взять недвижимость под ипотеку. Поэтому все, все происходит, все четко. Ну, единственное, что я не понимаю, одно: почему расистам сразу выплачивают. 30 тысяч долларов, а нашим из, из миллиона только собирается сразу выплатить 200 тысяч гривен. Надо выплачивать, дорогие друзья, законодатели, сразу миллион. Тогда действительно больше людей пойдет в армию. Mm -hmm. А так все прекрасно, все чисто, все, все конкретно возмущаться. Молодые мамы не будут, что Зеленский забирает их детей на войну. А с другой стороны... Сахрані це рейтинг, ну а хто захоче дійсно, усилити армію. Ну і можна буде сказати нашим американським друзям, що ви хотіли наших 18-літніх на фронті? Ну вот аніутіпі вже є. Угу, угу. Окрім того, зі слів зеленського виходить ситуація про те, що ми запропонуємо Росії обмін територіями. Що все ж таки нам можуть віддати за Курщину? Я знаю внутреннюю ситуацию, дорогие друзья. Могу вам сказать инсайд. Мы просим за клаптики Курской области, за, за эти участки, там, за Суджу, целую Запорожскую и целую Херсонскую области. Mm -hmm. Наше сегодня песочный рот Лили Путина сказал, что на это он пойти не может. Они будут отбивать Курскую область, пока не отобьют. А дальше может быть дележка земли. Ну, еще вам хочу один инсайд сказать. Значит, Дональд Трамп говорит, значит, Лили Путину и Зеленскому вести переговоры о дележке земли напрямую. Значит, Америка не будет участвовать в разделе земли. Пускай сами придут к какому-то консенсусу, сказал Дональд Трамп. Он в этом не участвует. Поэтому кто опасается, что поделят там земли за спиной Украины, нет такого не происходит. Ну, а все понимают, а Зеленского, да, он всегда делает большие ставки, повышает лимиты. Ну, он конкретно говорит, ну, а что такое вообще? Ну, вы что это, прохрюкали эту курскую волость? Вот. Ну, давайте уже Запорожской, вываливайте Запорожской, значит, Херсонской, отваливайте вообще. Нам предлагали, предлагают всего лишь навсего там Запорожскую АЭС. Нет, Зеленский не согласен. Отваливайте полностью. А первое, перше, що було вообще сказав, отваливайте до границ 24 февраля 2022 года. От власне про межі ЛНР ДНР з Росією, як ми бачимо давно. Там вже це вписали в свою конституцію. Чи доведеться нам, чи доведеться Україні визнавати ДНР та ЛНР? Ні, це слова совсем це неприємно для нас абсолютно. Да. А, ну, а еще нам, знаете, там предлагают, чтобы там сделать баш на баш. да, мы, они там согласны отдать там Запорожскую Херсонскую область. Но тогда мы делать должны вид, что мы там оставляем Краматорск, Славянск, нас они давят, поддавливают. И мы на поддахе где-то к маю сдаем Краматорск и Славянск. Тоже так россияне нам предлагают, дорогие друзья. Но Зеленский на это не пойдет. Ну і добре, що не піде насправді. Все ж таки є ще одна заява президента. Він говорить про те, що запропонує компаніям зі Сполучених Штатів Америки вигідні контракти і реконструкцію та інвестиції, аби власне зацікавити Дональда Трампа. Чи дійсно у Володимира Зеленського є такі плани? Ну, звісно, тому що. Дональд Трамп ⁇ это мешок с деньгами. Он всегда любит вложить деньги куда-то. Ну и, конечно, его сейчас поймают за его язык. Mm -hmm. Дональд Трамп недавно обмолвился, что он хотел бы суперклассную недвижимость построить в Одессе, либо вблизи Одессе, Трамп-Тауры, сделать значит, тоже такой оазис так вдоль моря, как он хочет сейчас сделать в Израиле, да, в секторе газа поэтому, я думаю, Зеленский воспользуется случаем. Он теперь знает, что хочет Дональд Трамп. Ну и Трамп Тауры, значит, казино будет в Одессе, дорогие друзья. Вообще еще свободная экономическая зона, типа Гонконга, тоже может быть обеспечена. Поэтому что-то мне так кажется, потому что на самом деле Зеленский вот о том, что можно использовать редкоземельные минералы Украины, он об этом узнал еще год назад. Один из представителей Значит, Дональда Трампа об этом обмолвился, а Зеленский за это зацепился и дал крючок наживку Дональду Трампу, и он просто его съел и сживал. Поэтому у нас нет ни единой значит, возможности какой-то конкретной безопасности от Америки, кроме одной — ленд-лиз под наши минералы и редкоземельные металлы. До речі, поговорюють, що Трамп може прилетіти зі США до Німеччини, і, власне, там вже зустрітися і з Зеленським на Мюнхенській конференції. Доленосна зустріч в Німеччині відбудеться О, є другий варіант, що прямо після того, як з Дже Дівенсом встретиться з Зеленським, прямо чуть ли не вдвоєм із полетять в Вашингтон, тому що. Гора не идет к Магомету, или как? Магомет не идет к горе, а гора идет к Магомету. Но так как у нас Дональд Трамп гора в данном случае, а Зеленский Магомет, то придется прилететь ему все-таки за океан. Ну, хотя все может передать Джей Дивен, зачем конкретно уже что-то встречаться. Хотя Зеленский напрашивается на встречу именно... А с Дональдом Трампом. Дональд Трамп считает, что он крутой, он такой серьезный человек, а Зеленский маленький такой, ну, пообщается с Джей Дивенсом, вице-президентом. Но Зеленский хочет личного дивенцию, я точно знаю. Но пока не решен этот вопрос, мне кажется, что, скорее всего, может быть ее встреча немножко перенесена. И хотя бы она должна состояться после того, как получается, Дональд Трамп встретится, например, с Си да, потому что наконец февраля у них тоже назначена встреча. Но то, что Зеленский точно встретится, вернее, он поговорит с Дональдом Трампом, возможно, из Мюнхена будет просто спецсвязь, вот, значит, они поговорят по видеосвязи, это точно. Но мне кажется, что будет спецсвязь. Окей, а, і хочу запитати за знову ж таки третю річницю війни. Ви сказали, що Дональд Трамп з'яви зробить заяву в цей день. Проте, яким цей день буде для українців, чи очікувати нам ракетного обстрілу, нашестя шахедів, чи якихось провокацій на третю річницю. Ну, подписывайтесь, дорогие друзья, на мой канал. Я буквально неделю назад сказал, что самые опасные дни для Украины с 10 по 12 февраля. Ну и все так сбылось. А точно аспект был 11 февраля, жесткая квадратура, и вот прям по нам полетело все, что могло полететь. Вот точно вот такая же ситуация у нас 24, 25, 26 февраля. Вот тоже в эти дни, прям сразу после третьей годовщины, тоже может по нам полететь. Причем я даже знаю, куда будет теперь все время лететь. Цель номер один Киев. Будут бить по правительственным кварталам. Все время будут пытаться бить по Киеву. Несмотря на то, что именно в Киеве у нас сосредоточена самая лучшая ПВУ, у нас там и Насамс, у нас и патриот у нас все в Киеве, но будут бить по Киеву. Баллистикой будут бить, бить по Зеленскому хотят. Его хотят снести вообще. Короче, будут ну, ожесточать именно столицу так, чтобы, ну не знаю, что они будут, психологически так давить на Зеленского. Ну, вот, вот такая вот ситуация сейчас будет в ближайшее время. Ну, а ответа они, они считают так, что Украина должна прекратить бить по НПЗ, потому что после каждого удара по НПЗ, как это буквально за день до того, как вот это у нас была баллистическая атака по Киеву, да, мы ударили mm -hmm. по Саратову, ударили, значит, там, уничтожили какие-то самолеты у них, значит, где у них там Энгельс, вот. Ну, и они решили нам так жестоко отомстить. В общем... Но мы можем действительно на, в третью годовщину войны выйти на трек, что мы перестаем бить по им по НПЗ, а они перестают баллистикой бить по наши города. Ну а то, что Дональд Трамп, еще раз могу сказать, что он объявит в ближайшее время, еще никто не знает, во-первых, кто услышит это, он будет конкретно называть эту войну трехлетней войной. Uh -huh. Вот услышьте, Дональд Трамп будет говорить, что эта трехлетняя война заканчивается. Ну і наостанок згадали ви Трампа, і я ще хочу запитати. Звісно, що його президентський термін другий тільки почався, але ж ніхто не забороняє нам думати про те, хто буде після нього. Чи може його приятель Ілон Маск стати наступним президентом Америки? От я харар роблю, і такий символ вот, касається. Этого... Значит, медведь, который смотрит назад и показывает зубы. Филин на, на дереве. Агрессия, пассивная сила, неумение вести, значит, свою тему. Короче, враги конкретные. Ну, не получится. У него надо закон менять Америке, что если ты родился значит, за границей, то есть а, он родился в, в Южной Африке, в Притории, а, ну, ты не можешь стать президентом, надо менять поправку Конституции, а там должно быть 75% а, Конгрессии, что приняли это решение. Ну, так как всего лишь 50% республиканцев, и где-то, ну, 52 республиканцев, 48% а, значит, демократов это решение практически нереально принято, поэтому Илон Маск не станет Президентом это точно, но может быть и Джей Ди Вэнс, следующим президентом Америки. Mm -hmm. Его восходящий лев, лев это символ царствования, и он такой, он очень такой мудрый политик, всегда может изменить свое решение. И он может даже стать президентом, когда в ближайшее время убьют Дональда Трампа. Ого, ого. Дякую вам, Владе, за відповіді на мої запитання. Друзі, від вас, як завжди, ми дуже сильно чекаємо вподобайок, коментарів під випуском. Обов'язково підпишіться на наш канал на соцмережі, якщо цього досі не зробили. Тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на профайли нашого гостя. Вони будуть, власне, в описі до цього відео. не пропускайте наші свіжі випуски, і, звісно, що бережіть себе і донатьте ЗСУ. Побачимось!